представить вашему вниманию очень полезную штуку. Это называется луковая настойка от кашля. Очень не только полезная, но еще и очень эффективная. Это не вранье. Это уже испробовано на себе много-много раз. Вот, посмотрите, сколько сока много. Буквально за час. Видно так? Сейчас я открою баночку и буду пить сок. Прям на камеру, чтобы вы убедились, что эта штука работает. Она безвредная. Ну, конечно, если переборщить, то нежелательно. За час где-то насобирается 2 столовые ложки сока. Затем, когда вы выпьете, снова крышку закроете и оставите. На некоторое время сок опять набежит. Использовать такую настойку нужно около 2-3 дней. Затем это все выбрасываете и делаете новую. Ну, я думаю, 2 дня вполне достаточно. Затем выбрасываете и повторно снова делаете рецепт по надобности. Итак, наливаем с баночки. Ну, получилось мимо. Сейчас я перелью в ложку. Вот, видите, какой луковый сок получается. Он такой получается мутноватый. Сейчас будем пить. Послышали? Я его выпила. На вкус он получается довольно-таки сладким. И немножко чувствуется луковый сок. Но это полезно же. На сегодня это все. Вам желаю крепкого здоровья, не болейте. И до скорых встреч на YouTube. Пока-пока. Приветствую всех на моем канале. С вами Алина. И сегодня я решила поделиться очень эффективным средством народным от кашля. Этим средством моя семья пользуется уже много десятков лет. Это, конечно, будет немножко не по теме моего канала, но все же. Хоть не вкусно, но зато очень эффективное и полезное средство. Итак, для этого нам необходимо взять среднюю луковицу, очистить ее и нарезать мелким кубиком. Далее берем стеклянную тару и заполняем луком. Так, заполнили, поклали несколько столовых ложек лука. Далее этот шар посыпаем сахаром. Сахара берем, ну, где-то меньше, чем пол столовой ложки. Посыпаем. И продолжаем опять. Берем лук и кладем в баночку. Итак, выложили оставшийся лук. Далее берем снова где-то приблизительно, даже меньше, чем пол столовой ложки сахара. Посыпаем это. Вот так вот ложкой еще утрамбовываем немножечко, не сильно. Далее закрываем это все крышкой. Итак, закрыли и встряхиваем вот так вот. И оставляем при комнатной температуре на 1-2 часа, пока не пустит лук свой сок. Далее можно его употреблять. Если это зима и есть в домах отопление, то можно банку поставить на батарею. Тогда лук быстрее пустит сок. И принимаем следующим образом. Значит, для взрослых принимать нужно по 1 столовой ложке,
лукового сока 3 раза в день. Если деткам, то по десертной ложке 3 раза в день. Лука готовить много не нужно, потому что он быстро пропадает. Хранить его нужно в холодильнике. Перед тем, как пить, если он хранится в холодильнике, нужно его поддержать при комнатной температуре, чтобы он нагрелся слегка. Значит, деткам можно принимать от 4 лет. Дальше я честно сказать, я и не знаю. Я просто не давала. Я давала это народное средство от 4 лет. Не может луковый сок выпить десертную ложку? Давайте по чайной ложке. Лечение. Мне, допустим, и моим детям помогало на 3-4 день. Лечение от 3 до 5-7 дней. Вот так вот где-то. Больше не давайте. Если у вас или у ваших деток кашель, но нет температуры, то принимать можно. При температуре он не подействует, он температуру не взбивает. Он только лечит симптомы кашля, обычной простуды. Как только начался у вас кашель, он очень эффективен в этом плане. Если же кашель запущен, то, я думаю, оно не поможет. Итак, повторяюсь, если вы заметили первые признаки простуды, то это средство эффективное, и оно поможет. Если же запущенный кашель или грипп, оно не поможет. Значит, наперед много делать его не нужно. Повторяюсь, я в начале видео говорила, что оно быстро портящийся продукт. Так что сделали на несколько дней, на 1-2 дня. Затем еще, если есть кашель, можно еще повторить этот рецепт. Так что с уверенностью могу сказать, если у вас не запущенный кашель, то он поможет. И, конечно же, если нет температуры. Вот так вот. Была рада поделиться с вами этим замечательным рецептом. А с вами я буду на сегодня прощаться. И до скорых новых встреч на YouTube. А вам желаю крепкого здоровья и всего хорошего. Пока-пока. Хочу предоставить вашему вниманию очень полезную штуку. Вот смотрите, сколько сока. Это называется луковая настойка. Витаминная настойка в одном рецепте, в одном блюде.